Всем привет, и у нас торнадо. Походу. Наверное, торнадо. Такая его не видно. Там вдалеке, наверное. Ну и где сирена? Она где-то там. В другой стороне. В правой стороне. То есть в левой она. Ну и вообще торнадо. Да, вообще торнадо. Послушайте этот отвратительный звук. Всем пока. Не забудьте ставить лайки, подписываться на канал, на колокольчик нажимать, если вы не хотите, чтобы я умер. И подписка. Да, подписка.